Ми всім нам дякуємо за цю можливість да, бути тут. І разом славити його і молитися за нього. Слава Богу! Ми будемо завжди молитися за всіх людей, за всіх хто громаді, щоб провадити життя тихе і мирне. І е, скажіть, що нам заважає молитися з вірою? Да. У нас ми собі не можемо уявити. Наші очі бачать одне, да, а ми молимось, говоримо слова про щось таке фантастичне. В цьому і є віра, да? у віреності в відимо. І як ми будемо молитися за всіх людей, за всіх, по прикладі я буду ще помолити за те, що Бог відкривав наші очі, духовні очі, щоб ми не вагалися тому, що Бог, якщо сказав то він це може зробити. Ось у мене є, коли я молюся за всіх людей, за всіх хто прикладів, коли я молюся за те, щоб ця ситуація, ця війна була використана Богом для пробудження, щоб перед Богом схилилося кожне коліно, не перед Путіним, Байденом, Зеленським армією. Перед Богом. І я, коли ну, дивлюсь на це, що відбувається. У мене взагалі немає ніякого варіанту, як це може статися. Мої, мої фізичні очі, логіка, значить інформація, яка є, мене, я собі навіть не уявляю, як це може так статися, що люди, які в цьому приймають участь, які за цим спостерігають, вони побачать цю помогу. І тому я буду молитися і ви моліться, Якщо в тебе десь не вистачає віри, ми молимося, щоб закінчилась війна, щоб вона закінчилась перемогою перемогою Бога, щоб все це було повернуто так, щоб прийшло проручення спасіння в Україну, в Росію, в Західну Європу. Прямо хвиля, оцей вал цим, да? прорив. Та води Божого Духа туди і там, де царює сатана, брехня в різному вигляді, щоб і там запанував Христос і його ім'я. вместе с вами, чтобы мы все вместе помолились в э, определенном, может быть, направлении за, э, за отвеченные молитвой. Мы много возносим Богу молитв, иногда мы долго ждем, пока придет ответ на наши молитвы. Иногда мы получаем сразу. В некоторые молитвы мы до сих пор не получили ответа, но это не проблема. Это не проблема. Для Бога это не проблема. Может быть, проблема для нас, немножко для, проблема. для нас, да. но для Бога это не проблема, это 100%. Услышана молитва Твоя. Я так хотел бы, чтобы каждый из нас и не однажды слышал от Бога в ответ на свою молитву такое слово. Услышана молитва Твоя. Это очень, это очень сильно, друзья. Это очень сильно. Вы слушайте, что может быть больше обрадовать? Что может больше человека верующего, посвященного, глубоко верующего человека обрадовать, как ответ от Бога, твоя молитва принята, твоя молитва услышана. Я приготовил для тебя ответ. Друзья, я хочу, чтобы сегодня мы здесь, сегодня мы здесь поблагодарили Всевышнего. Поблагодарили за все отвеченные молитвы. Это так важно, друзья. Это так важно. Сказать ему, вот посмотреть ему в глаза и сказать, спасибо тебе, Небесный Отец, что ты услышал, ты услышишь мои. Большой Иисус сказал э, Отцу своему, да, как Он молился, я и всегда знал, что ты услышишь меня. thank yeah. you Господь в каждом из нас. Пусть через каждого из нас, скажи Бог, пусть через меня проявляются Твои дары, Твои таланты. Высвобождается Божий потенциал и Божий ресурс. Скажи Бог, я хочу быть Твою славу. Я хочу быть всем Святого Духа. Хочу, чтобы полоса не освежалась, и полоса не наполняйтесь Дух Святой. Прямо сейчас больше и больше. Мы открыты для Твоего действия, Дух Святой. Касаться нашего Духа, и пусть это будет освящено. Касаться нашей души, пусть она освящена будет для славы Твоей. Касаться нашего тела. Осни наш Дух, душу и тело. И сохрани ценность каждому из Пусть прямо сейчас придет исцеление от всех душевных травм. Боже, пусть разрушается всякий страх во имя Иисуса. И пусть разрушается всякое неверие и сомнение во имя Иисуса Христа. Пусть разрушаются все идолы, ложные Боги во имя Иисуса. И пусть вся наша страна скажет, что Иисус. Господь, и пусть каждое колено напрягнется во славу Твою. И пусть каждый из значит, что все здесь, Бог и Царь, спаситель и искупитель. Пусть придет Твое исцеление, Господь, Твое восстановление, Господь, в нашей стране. Благослови Церковь, Господь. Благослови Церковь, Господь. Благослови осветили этот мир, осветили а этот мир во славы Твоей, Господи. Мы хотим, чтобы каждая один каждый из воздал Тебе всю славу, всю честь и всю полу. То, что по праву принадлежит только Тебе, Царь Царей, Бог Богов и Господь, Господствующий. И мы, как церковь, воздадим Тебе всю славу.